Узнаешь эту машину? Это легендарный Peugeot 406 из фильма «Такси». Этот автомобиль стал культовым благодаря не только своим трюкам в фильме, но и хитроумным модификациям. В фильме Peugeot 406 превращался из обычного такси в гоночный болид с крутыми спойлерами, турбонаддувом и невероятной скоростью. А в реальной жизни Peugeot 406 – это достаточно обычный автомобиль с двигателем до 210 лошадиных сил. Но в фильме он стал символом быстрой езды и уникального стиля, хотя она и не летает. Как в кино, Peugeot 406 навсегда останется в сердцах фанатов фильма «Такси» как одна из самых крутых киношных машин. Подписывайся, если хочешь узнать больше.